после смерти моего друга на Roblox скины. Ну я же тебе говорил, на Roblox. Я нашел ту самую роблоксершу, от которого его организм и не выдержал. Поискав немного в интернете, я узнал, что подобные ей существа обитают на закрытых тусовках Murder Mystery игроков. Ты игрок в ММ2? Я Проходи. Даже как-то неудивительно, что к ним так легко пробраться, но все же люди, находящиеся здесь, тоже далеко не ангелы. Я ими тоже как-нибудь займу. Классная футболка, кстати. Спасибо. Благодаря этому человеку я смог ее найти. Она там стояла. Извините, мне было слишком впадло вырезать эту клетку. Я, короче, иду и даю ей по лбу, говоря, что у нее гуннер скин, чтобы ее отвлечь. Она бежит за мной, я, в шоке, ударяюсь об батарею в своем же доме. Потом за угол. И, короче, на самом деле я против Мисс-Лунги ничего не имею. Просто это часть сюжета, вы сами понимаете. Еще мне нужно сейчас до минуты немножко растянуть. Я сейчас ее ударю. Сейчас я заношусь и, короче, как последний Сигма. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.